Чайник Китфорд. Артикул КТ-656. Чайник 2 в 1. Можно не только вскипятить чай, но и сварить яйцо. Есть вот такая подставочка, куда вставляются яйца. Входит сюда 5 штук и вставляется чайник. Опускается и включается. Благодаря подставочке яйца не разбиваются и хорошо варятся. Включается и варится. Пока выключим. Имеется еще вот такой фильтр. Можно не только вскипятить чай, но можно и заварить. Заварить чай, заварить лекарственную травку, заварить шиповник. Очень удобно. Прикрепляется к крышке и опускается в чайник. И заваривается чай. Чайник очень удобный. Стеклянный корпус, стеклянная крышка с металлической окантовкой, пластиковая ручка. Очень удобно держать в руке. На ручке чайника находится кнопка включения и кнопки переключения температур. На кипячение красный, на переключение зеленый, синий, салатный и сиреневый. На каждую температуру свой цвет. Чайник очень удобный. Пока выключим. Чайник очень удобный. Стеклянная колба, стеклянная крышка, экологически чистый чай. Круглая подставка. На подставке находится центральный контакт, что позволяет чайнику вращаться в разные стороны. Очень удобно.